Bugun Turkmanistonning Avaza milliy sayyohlik zonasida Markaziy Osiyo davlatlari rahbarlarining 3-chi maslahat uchrashuvi bo'lib o'tdi. Sammitda O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev ishtirok etdi. Mamlakatimiz rahbari uchrashuvda mintaqadagi hamkorlikni yanada kengaytirishga qaratilgan bir qator muhim tashabbuslarni ilgari surdi. Dastlabki video sharhimiz shu haqda. Markaziy Osiyo ulkan geostrategik va geoiqtisodiy ahamiyatga ega tabiiy resurslarga boy hudud. Bu yerda 74 milliondan ortiq aholi yashaydi. Ularning tarixi va madaniyati, mamlakatlarining iqtisodiyoti va infratuzilmasi chambarchas bog'lanib ketgan. Bu salohiyatni to'la yuzaga chiqarish, o'zaro ishonch, yaxshi qo'shnichilik va hamkorlikni mustahkamlash maqsadida Shavkat Mirziyoyev Markaziy Osiyo davlatlari rahbarlarining maslahat uchrashuvini tashkil etish tashabbusini ilgari surgan edi. Davlatimiz rahbari ta'kidlaganidek, bundan bosh maqsad umumiy sayyoh harakatlarimiz bilan Markaziy Osiyoni barqaror iqtisodiy rivojlangan va yuksak taraqqiy etgan mintaqaga aylantirish. Bu hayotiy tashabbus qardosh xalqlarimizning manfaatlariga mos bo'lgani uchun tezda amalga oshdi. Birinchi sammit 2018 yil mart oyida Qozog'iston poytaxti Nur-Sulton shahrida, ikkinchisi esa 2019 yil noyabrda Toshkent shahrida bo'lib o'tgan edi. Markaziy Osiyo davlat rahbarlarining 3-chi maslahat uchrashuviga Turkmaniston mezbonlik qildi. U Avaza milliy sayyohlik zonasida bo'lib o'tdi. Sammit boshlanishidan avval O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev Turkmaniston prezidenti Gurbanguli Berdimuhamedov bilan uchrashuv o'tkazdi. Mamlakatimiz yetakchisi Turkmanistonning Avaza milliy sayyohlik zonasida o'tayotgan Markaziy Osiyo davlatlari rahbarlarining navbatdagi maslahat uchrashuvi yuqori darajada tashkil etilganligi, mintaqaviy hamkorlikni mustahkamlashda bu yana bir muhim bosqich bo'lishini ta'kidladi. O'zbekiston va Turkmaniston prezidentlari ikki tomonlama hamkorlikning dolzarb masalalarini mintaqaviy va xalqaro darajadagi aloqalarni muhokama qilishdi. Davlat rahbarlari pandemiyaning qiyin davriga qaramay O'zbekiston bilan Turkmaniston o'rtasidagi do'stlik, yaxshi qo'shnichilik va strategik sheriklik munosabatlari mustahkamlanib borayotganini mamnuniyat bilan qayd etdilar. Savdo-iqtisodiy aloqalarni rivojlantirish masalalariga alohida e'tibor qaratildi. Uchrashuvda avval erishilgan kelishuvlarning bajarilish holati ko'rib chiqildi. Ijobiy o'sish sur'atlarini davom ettirish uchun yangi loyihalar ishlab chiqish, chegaradosh hududlar va ishbilarmonlar o'rtasidagi aloqalarni faollashtirish kerakligi ta'kidlandi. Transport logistika infratuzilmasini rivojlantirish, Janubiy Osiyo va Janubiy Kavkaz yo'laklari orqali yangi tashqi bozorlarga chiqish, shu jumladan Ashxobod bitimiga muvofiq xalqaro transport va tranzit yo'lagini yaratish istiqbollari muhokama qilindi. Muloqotda bo'lajak oliy darajadagi uchrashuvlarga tayyorgarlik masalalari ko'rib chiqildi. Hamkorlikning yangi o'sish nuqtalarini topish, samarali loyiha va shartnomalar tayyorlash uchun yaqin vaqtlarda hukumatlararo komissiyasi va ishbilarmonlar kengashining navbatdagi yig'ilishini o'tkazishga kelishib olindi. Madaniy gumanitar aloqalarni kengaytirish masalalariga ham alohida e'tibor qaratildi. Uchrashuv yakunida O'zbekiston va Turkmaniston prezidentlari strategik sheriklik munosabatlarini xalqlarimiz farovonligi yo'lida o'zaro ishonch va hurmat tamoyillari asosida izchil mustahkamlab borish borasida qat'iy ekanliklarini ta'kidlashdi. Shundan so'ng Markaziy Osiyo davlatlari rahbarlarining 3-chi maslahat uchrashuvi boshlandi. Turkmaniston prezidenti Gurbanguli Berdimuhamedov raislik qilgan sammitda O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev, Qozog'iston Respublikasi prezidenti Qasim-Jomart To'qayev, Qirg'iz Respublikasi prezidenti Sadir Japarov va Tojikiston Respublikasi prezidenti Emomali Rahmon, shuningdek, Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibining Markaziy Osiyo bo'yicha maxsus vakili, Markaziy Osiyo uchun preventiv diplomatiya bo'yicha mintaqaviy markaz rahbari Natalya German ishtirok etdi. Navbatdagi O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev o'z nutqida umumiy siyosiy iroda va birgalikdagi sa'y-harakatlar tufayli bugun mintaqamiz yaxshi qo'shnichilik, o'zaro manfaatli hamkorlik va barqaror taraqqiyot makoniga aylanib borayotganini ta'kidladi. Уважаемые участники нашей встречи, хочу выразить искреннюю благодарность уважаемому президенту Туркменистана Гурбангулю Мелигулевичу и братскому туркменскому народу за традиционное теплое гостеприимство и отличную организацию нашего саммита «Прекрасный Авазе». Конечно, рад видеть в этом зале моих уважаемых коллег. Приветствую участие в мероприятии высокого представителя Организации Объединенных Наций госпожи Натальи Герман. Благодаря политической воле и совместным усилиям сегодня наш регион становится пространством добрососедства, взаимовыгодного сотрудничества и устойчивого развития. Формирование здесь новой политической атмосферы трудно переоценить роль консультативных встреч глав государств Центральной Азии. Наши регулярные встречи на высшем уровне позволяют в полной мере реализовать уникальный потенциал нашего региона. Считаем актуальной и востребованной та повестка дня, которую предложили нам туркменские друзья. Я хочу
еще раз выразить свою поддержку вот тем предложениям Гурбангуле Меликулиевича о создании делового совета. Мы должны нашей дорожной карте, о которой вы сказали, особенно выделить создание центроазиатского международного центра по вирусологии, эпидемиологии и бактериологии. Если мы этот центр быстрее создадим, нам будет легче решать те вопросы, которые сегодня перед нами вызвала пандемия, и она явно показала, что этого нам не хватает. В свою очередь хотел бы высказать видение и предложение Узбекистана. Первое. Сегодняшние реалии требуют от нас решительных шагов для формирования новой модели экономического сотрудничества Центральной Азии. Важно выявлять новые точки роста, новые драйверы нашего развития на долгосрочную нашу перспективу. Необходимо наращивать внутрирегиональную торговлю. В целях перехода к полноценному режиму свободной торговли важно устранять барьеры, о которых мы все вместе с вами знаем. За счет развития промышленной кооперации, инноваций и цифровых технологий мы можем создать длинные цепочки добавленной стоимости. Для этого следует поощрять прямые бизнес-контакты между предпринимателями и регионами наших стран. Регулярно проводит инвестиционные и экономические форумы и промышленные выставки. Сегодняшняя инициатива туркменских наших друзей о проведении экономического форума и выставки, она обязательно даст свои результаты. Потому что когда встречается бизнес и промышленные предприятия, они сами договариваются, они дают реальный результат. Считаю, что настало время для принятия в консультативном совете соглашений об общих направлениях регионального торгово-экономического сотрудничества. Второе. В наших общих стратегических интересах необходимо эффективно задействовать транспортно-транзитный потенциал региона. Мы глубоко убеждены, что разветвленная и интегрированная транспортная система наших стран способна стать ключевым транзитным хабом на Евразийском континенте. В этой связи выступаем за наиболее полную загрузку действующих транспортных коридоров и инфраструктуру, в том числе портов Каспийского моря и со стороны Туркменистана и Казахстана. Гурбангулы Меликулевич остановился, что мы будем создавать все условия, тарифы и так далее. Если мы будем загружать, результат будет очень серьезный. Кроме того, в будущем рассчитываем использовать возможности трансафганского коридора Термез-Мазари-Шариф-Кабул-Пешавар, автомобильные и железные дороги Китай, Кыргызстан и Узбекистан. Также считаем важным возобновить соблюдением санитарных требований полноценное транспортное сообщение между нашими странами. Третье. Как уже отмечалось, вопросы энергетической безопасности региона с учетом роста национальных экономик и численности населения приобретают еще большую актуальность. В этой связи считаем необходимым продолжить усилия по расширению взаимовыгодного сотрудничества в этой сфере, уделив особое внимание внедрению зеленой энергетики и энергоэффективных технологий. Предлагаем для этого активизировать деятельность Координационного электроэнергетического совета стран Центральной Азии, расширить его мандат и полномочия. Нам нужно повысить уровень представительства наших стран в этом Координационно-электроэнергетическом совете. Четвертое. В условиях пандемии обострились проблемы обеспечения населения продовольственными товарами. В отдельных регионах мира наблюдается рост цен и нехватка основных продуктов питания. Поддерживаю инициативу о проведении регулярных встреч министров сельского хозяйства наших стран. Повестку их первого заседания предлагаем включить вопрос о внедрении региональной системы мониторинга продовольственной безопасности. Это позволит определить конкретные направления и совместные программы по увеличению производства продуктов питания и контроля за их качеством, включая поставки на мировые рынки. Пятое. К сожалению, пандемия все еще наносит серьезный урон здоровью населения и негативно отражается на наших экономиках. По прогнозам Всемирной организации здравоохранения, мы будем ощущать ее последствия и в ближайшие годы, даже в десятилетии. Все это требует от нас тесного регионального сотрудничества и взаимной поддержки. Я очень поддерживаю создание Центральноазиатского международного центра. Он необходим. В этих целях предлагаю запустить единую информационную систему по признанию результатов тестирования и сертификатов вакцинации, расширит обмен опытом в области профилактики, диагностики и лечения инфекционных заболеваний, подготовки медицинских работников, наладит
между нашими странами, научное сотрудничество в сфере фармакологии и кооперацию в производстве жизненно важных лекарственных препаратов. Шестое. В центре нашего внимания всегда находятся экологические проблемы региона. Необходимо расширить масштабы сотрудничества, принять все возможные меры по смягчению последствий катастрофы Аральского моря. Выступаем также за разработку региональной программы «Зеленая повестка» для Центральной Азии, которая способствовала бы адаптации наших стран к климатическим изменениям, а также более широкому внедрению ресурсно-сберегающих технологий. Уважаемые главы делегации, говоря о перспективах наших созидательных планов, мы не можем не учитывать афганский фактор. Безопасность и устойчивое развитие всего нашего региона во многом зависит от политического урегулирования в соседнем Афганистане. Наше видение мирного процесса заключается в полном прекращении огня и насилия, достижение взаимоприемлемых компромиссов на основе переговоров. В целях восстановления разрушенной экономики страны будем продвигать реализацию крупных транспортно-коммуникационных и энергетических проектов. Продолжим оказывать посильную гуманитарную помощь дружественному афганскому народу. Уважаемые коллеги, за последние годы нам удалось добиться серьезных продвижек укрепления регионального сотрудничества в Центральной Азии. Это позволяет ставить практическую плоскость задачи нового порядка, установления более тесных связей с другими регионами мира. Востребованность такого подхода хорошо продемонстрировали итоги прошедшей недавно в Ташкенте международной конференции по региональной взаимосвязанности Центральной и Южной Азии. Я еще раз, пользуясь случаем, хотел бы поблагодарить вас за поддержку нашего форума. Уверен, что общими усилиями мы обеспечим принятие специальной резолюции Генеральной Ассамблеи ООН об укреплении взаимосвязанности между двумя регионами. Рассчитываем на поддержку и активное участие в этом вопросе Регионального центра ООН по превентивной дипломатии для Центральной Азии. Дорогие друзья, мы все осознаем, какую важную роль в развитии наших стран играет молодежь, которая составляет большинство населения в регионе. Сегодня, когда во всем мире продолжается борьба за умы и сердца молодого поколения, нам необходимо воспитывать нашу молодежь, от которой зависит будущее Центральной Азии, в духе патриотизма, уважения национальных и общечеловеческих ценностей. В этих целях предлагаем провести в следующем году в Узбекистане форум молодежи Центральной Азии, что станет значимым шагом к формированию платформы для укрепления доверия и дружбы между нашими странами. Организация подобной диалоговой площадки будет способствовать сохранению, приумножению и передаче следующим поколениям высоких нравственных ценностей и богатейшего духовно-нравственного наследия наших народов. Другим важным фактором укрепления братских отношений наших народов является развитие культурно-гуманитарных связей. Сегодня все более востребованным становится проведение фестивалей «Дней культуры и кино», а также совместное издание книг, посвященных культурному наследию Центральной Азии. Поддерживаем инициативы наших туркменских друзей, организация сегодня совместного гала-концерта и фестиваля национальной кухни, делового форума и промышленной выставки. Было бы хорошо, если проведение таких мероприятий стало бы доброй традицией у всех у нас. Это ваше начинание, это очень сближает наши народы и обогащает. Я вчера тоже сказал, что когда мы сохраняем наши культуры, традиции, обычаи, это большая поддержка восприятия народами наших стран. Еще одним действенным фактором, способствующим сближению наших народов, является внутрирегиональный туризм. Предлагаем поручить нашим правительствам приступить к практической реализации совместной программы «Один тур, весь регион» с охватом всего сектора туристических направлений. Уважаемые участники встречи, сегодняшний саммит, как вы уже все отметили, проходит в преддверии 30-летия независимости наших государств, что придает ему особую значимость. Это были непростые годы для всех нас, эти 30 лет. Главный вывод, мы уже убедились, и наша встреча убеждает еще и еще раз, только вместе, сообща, поддерживая друг друга, мы можем добиться эффективного решения стоящих перед нами проблем, обеспечит устойчивое развитие региона и повышение благосостояния наших народов. Важно придать устойчивый и необратимый характер процессам регионального сотрудничества, в большой степени задействовать ресурс народной дипломатии, вовлекать парламенты и медиа в сферу. Приветствуем дальнейшее развитие диалога женщин стран Центральной Азии.
и расширение контактов по достижению глобальных целей в области гендерного равенства. Учитывая возрастающую роль парламентаризма, предлагаем также провести в Ташкенте региональный парламентский форум. Считаем важным принять по итогам саммита совместное заявление, которое закрепит нашу общую позицию по ключевым вопросам нашего сотрудничества. Уверен, что результаты консультативных встреч, организованные на таком высоком уровне по инициативе президента Туркменистана, уважаемого Гурбангулы Мелигулевича, станут достойным вкладом в дело дальнейшего укрепления многопланового партнерства братских народов Центральной Азии. Благодарю за внимание. Maslahat uchrashuvida ishtirok etayotgan davlat rahbarlari O'zbekiston prezidenti tomonidan ilgari surilgan tashabbuslarni qo'llab-quvvatladilar va Markaziy Osiyo mintaqasida sheriklikni kengaytirish istiqbollari yuzasidan o'z fikrlarini bayon etdilar. Muloqotning ushbu formati tashabbuskori prezident Shavkat Mirziyoyev ta'kidlaganidek, xalqlarimizda mushtarak tarix va madaniyat, o'xshash mentalitet, ma'naviy axloqiy qadriyatlar hamda do'stlik rishtalari bog'lab turadi va bular mintaqa davlatlarining ko'p qirrali hamkorligi va sheriklik munosabatlariga mustahkam poydevordir. Turkmaniston mezbonlik qilgan umumiy hisob bo'yicha 3-chi marta o'tkazilgan maslahat uchrashuvi manfaatlar umumiyligini ko'rsatdi. Davlatlarning ochiq muloqoti hamda mintaqaviy rivojlanishning eng dolzarb masalalari yuzasidan kelishilgan qarorlar qabul qilishga tayyor ekanligini yana bir bor tasdiqladi. Shuningdek, prezident Shavkat Mirziyoyev Markaziy Osiyo davlatlari rahbarlarining maslahat uchrashuvi doirasida Qirg'iz Respublikasi prezidenti Sadir Japarov bilan muzokara o'tkazdi. Uchrashuvda avvalo joriy yil 11-12 mart kunlari Qirg'iz Respublikasi prezidentining O'zbekistonga davlat tashrifi chog'ida erishilgan kelishuvlar ijrosining borishi batafsil muhokama qilindi. Barcha sohalardagi aloqalarni izchil rivojlantirish uchun oliy va yuqori darajadagi muloqotni muntazam davom ettirishga kelishib olindi. Markaziy Osiyo davlatlari rahbarlarining maslahat uchrashuvi doirasida Turkmanbosh shahrida ushbu mamlakatlarning milliy sanoat mahsulotlari ko'rgazmasi tashkil etilgan. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev, Turkmaniston prezidenti Gurbanguli Berdimuhammedov, Qozog'iston prezidenti Qasim-Jomart To'qayev, Qirg'iziston prezidenti Sadir Japarov va Tojikiston prezidenti Imomali Rahmon mazkur ko'rgazmani borib ko'rdilar. Made in Uzbekistan ekspozitsiyasida mamlakatimizning oziq-ovqat, to'qimachilik, avtomobil sozlik, charm poyabzal, elektr texnikasi, kimyo, farmatsevtika, zargarlik va qurilish materiallari kabi sanoat tarmoqlari salohiyati namoyish etilgan. Ko'rgazmadan Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston hamda Turkmaniston mahsulotlari ham o'rin olgan. Ekspozitsiyalar 8000 kvadrat metrdan ziyod maydonni egallagan. Prezidentlar mahsulotlar sifatini ko'zdan kechirib, o'zaro tovarlar yetkazib berish, sanoat kooperatsiyasini kengaytirish bo'yicha mutasaddilarga ko'rsatmalar berdilar. Davlatimiz rahbari shuningdek bugun sammit doirasida tashkil qilingan boshqa tadbirlarda ham ishtirok etdi. Bu haqda keyingi dasturlarimizda xabar beramiz.